Це буде перший такий серйозний досвід э, з такими бойцями грати, наскільки знаємо э, по э, слухам, що команда досить серйозна і буде. Може важко, буде на основа нотівна. Говорят, что Как вы думаете, вот когда уже первый там, какой будет счет как во втором тайме, результат Большое какой? Большой Я будет? думаю, 4-2 хотя бы, ну надо же как бы и ребятам отличиться. вы думаете, что теперь морпехам нужно поддаваться, чтобы звезды были. Ну, поддаваться, это мягко сказано, но я думаю... Да, они чуть-чуть да. исправятся. Давайте сохраним. Они физически нас сильнее, мы их не перебегаем. Да, мы их не перебегаем. Давайте чуть-чуть придержим мяч. Просто чуть-чуть Просто четкий пуск Но для давали. этого ты, Федор, должен быть Саня, как минимум Середина трое, чтобы поиграть. Быть, да. Тут И тут тут под вами дверь. Макс, чтобы вы могли на четверых разыграть. Передачи нормально передавайте. Дросы, Друга, как, как, мяч, мяч, ей, просто как детей просто. Ну они в очень хорошей форме, ребята. Да, не бочу. Это ты бухгал вчера. Они вчера смотрели футбол. Я кривожапка потянул 3 Я не брал мяч и не закидывался. Кривожавка три, три. Я стараюсь Я не запропустил, мне забили это разные вещи. А у нашему дукупи собралася, бо мы все разом единая Украина, мои вільні, мои незалежні, є сильні духом. Сильные ребята. Ну, видно, сыгранные ребята. Вот так. А что же вы тоді вы Ну, знаю, что фортуна на нашей стороне сегодня. Вы не Они поддаются? Не, я думаю, не, не играют, то, ну, вылаживаются по полному, как и мы, в принципе, стараемся. И они, и мы. Скажи, вам сегодня повертаться? Да, да. А куда вы сегодня? В Николай. А что вы там будете? Ну, постоянное место дислокации. Все уже, будем там служить. Очень интересная получилась игра. Не ожидали, в принципе, Хорошо играют. Детей, и детей и сыграли, вот, и ребята наши неплохо. Не хотелось ничьи, поэтому уже на последних силах последний рывок, да. И надо было забивать, знал, что надо было забивать, Поэтому я достаточно да, давно тренируюсь, играю, да. Ну, любительски, Ну, на таком уровне это, наверное, впервые. Тем более с такими ребятами, со звездами было очень интересно. И все, и Виктор, Павлик. Был, бегали все. Очень интересно. Саша Придан молодец. Молодец, да. ну, конечно. Хорошо, все спасім. Ну, Їм ну, звичайно приємно було грати, непевно з з артистами, з музикантами і так далі, з акторами. Ну, от. І все-таки дух переміг у них. А наша ж команда е, технічно грала досить, але видно, що ті і швидше бігли, і сильніший удар, сильніша нога, сильніше фізично. Але я вважаю, що в загальному все рівно перемогла дружба, перемогла наша єдина незалежна Україна. Слава Україні! Героям! HELLO! Hello.